Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshthipati Bande Guru Padodandam Bhakta Bindu Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nityananda Sahoditam Se Nanda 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 Bande Radhika Charano Dayam Gopi Jano Samayuktam Bindavanam Manoharam Vancha Kalpataru Vashaki Basindu Bhavacha Atitanam Pavane Bhavishnabe Bhyo Namo Namaha Mukam Karoti Bacha Lang Pangum Lang Hetigirim Yat ki patam hang bandi parama ananda madhavam Brinda vai to siddhe vai piya vai kesava sacha Shna bhakti pade devi satta vattvai namo namaha Narayana namaskritta naranchaiva narottamam Deving saraswati vyasam tato jayo mudire Shankirtane Krishna Katupadesha Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varuna Deyam Sada Paribhavagna Babishtaduham Tethas Padam Siva Virenchanutam Saranyam Bhittatiham Panutopal Bhavadiputam Bande maha purushate charana arvindam yat pada pallavan kachandamani chataya vispurjita kimapigabodu shwadarsh puruna nuragara sasagura salamurti saradhika mahi kada ipankar Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Vinda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Vinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Ajanulambita bhujau kanuka bodhato Sankirtanai kapitaro kamala yotaksho Vishambaro dijavaro jugadharmapalo Bande jagat priyakaro karuna bhutaro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibharupam Bhuktin Chamuktin Chadada Sinitam Bhavan Rupena Sada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhagam Narayano Priyamanango Mada Puharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Vagi Sajusha Vadane Lakshmi Jasacha Bakshasi Yasyaste Hide Sambhit Tvam Nishinga Maham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Tvam bhakti yoga paribhavita hit saro jvasase shutekshita patanonona tupungsam jad jad dhiyat uruga yavibhavayati
таттадабапу панаяси садану грахайо твам бхакти йога парибхавито хитсаро жвасасе шутекшита патанонона тупунсам яди яд дхият ургайо вибхавайати таттадабапу панаяси садану грахайо. Гаудия Гоштипати, Сисила Бхакти Сиданта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад, Парамахамса Джагадгуру сказал, избавиться от аллегории называется Харибаджа, это зовется Харибаджаном. На самом деле, мы смотрим все время, мы смотрим какой-то сон. Вот почему Прабхупада объясняет, нам нужно освободиться от истории, это аллегории. Освободиться от истории, от аллегории называется баджан. История означает поток событий, и аллегория — это значит то, что мы, о чем мы думаем внутри. Мы совершаем санкальпу и викальпу. Мы хотим чего-то, мы не хотим чего-то. Вот почему Гаудия Гоштипати Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад Парамахамса Джагадгуру, он сказал, что освободиться от истории, это аллегория, это зовется Харибаджаном. И если вы погрузитесь в эту философию, то вы поймете, что это действительно абсолютная истина. Мы всегда заняты с материальными какими-то событиями прошлого, настоящего, или мы думаем о том, что случится в будущем, мы строим какие-то планы, и мы отклоняемся от Кришна-бхаджана, мы отклонены. Настоящий Кришна-бхаджан — это что-то практическое. Люди, обычно люди говорят, будь практичен. Они думают, что мы говорим какую-то фальшивую, разговариваем о какой-то фальшивой философии. То есть они нам говорят в процессе споров каких-то, будьте практичны, это все философия. Но они не понимают, что Кришна-бхаджан на самом деле это нечто практичное, а ничего остальное, ничто остальное это не практичное. Прабхупада, он, как правило, говорил вот эту фразу, нирапекша найголи дхарма наджай ракшане. Если мне не удастся занять нейтральное положение, то я не смогу поддерживать дхарму, даже обычную дхарму, не бхагават дхарму. То есть невозможно, не находясь в нейтральном положении, следовать дхарме, потому что если кто-то принимает какую-то партию, какую-то группу, то они предвзятыми становятся, они не могут оставаться нейтральными. Но если у кого-то получится занять нейтральное положение, то они смогут понять, что такое Харибаджан и что им не является. А иначе всегда предвзятость будет нас преследовать, цвет политический, цвет организации, party color. И я вам уже сказал, что Садананда Свами, он написал такую статью, и он сказал, что интересы организации, они противоречат интересам сампрадаи. Мы заинтересованы в защите интересов нашей организации, и мы хотим заботиться о нашей организации. А сампрадая, ну как бы она не настолько важна. Что нам делать с сампрадаей? Что мы с ней можем сделать? Такая ситуация. Прабхупада говорит, если я не в состоянии занять нейтральное положение, то я не смогу следовать даже обычной дхарме. Шри Чайтанья Чаритамрита. В Шри Чайтанья Чаритамрите вы найдете эту шлоку. Вот эту шлоку вы найдете в Шри Чайтанья Чаритамрита. Поддерживать нейтральное положение. Для того, чтобы поддержать нейтральное положение, если мне придется столкнуться с какими-то атаками или проблемами, мне придется через все это пройти. Парампаджипат Кешва Госвами Махарадж говорит, он объясняет
вот эту фразу из Чайтанья Чаритамриты. То есть, если для поддержания моего нейтрального положения мне придется столкнуться с огромными проблемами, мне все равно придется следовать этой формуле, этому вичару, этой сиддханте. Мне придется показать этот пример всему миру. Смотрите, весь мир, он против меня. Тем не менее, я не собираюсь изменять своего мнения, своего положения. Это называется твердость. И Бхактивинода Тхакура, он сказал, что вот эти вот три признака, они характеризуют вайшнава. Ну, простота, твердость, Шаралата, Дирата и Нирапекшата, и нейтральность. То есть эти три качества, они самые изначальные качества. Вайшнавы обладают огромным количеством качеств. Вайшнавы, они обладают всеми, могут обладать всеми качествами Бхагавана, помимо некоторых особенных качеств Бхагавана, которые зарезервированы только для Бхагавана, как, например, создание миров, поддержание миров, раса лила. Даже Нарайна, он не обладает такими особенными качествами, какими обладает Кришна. Вену Мадури, Рупа Мадури, Лила Мадури, Рупа Мадури. Нарайна не обладает этими качествами, а так они не отличны друг от друга, Нарайна и Кришна по Сиддханте. Нанда Баба, Упананда, Адинанда, они все были уважаемыми личностями во Враджи. И они всегда были заняты в Кришнасеве. Но они считали Кришну своим сыном или племянником, или еще кем-то. Но теперь Бхагаван Шри Кришна, он явил эту особую лилу. Я затрону эту лилу, и потом мы вернемся к нашему обсуждению сегодня Говардан Пуджа. Нанда Баба, Яшода Ма, они приготавливали, ну, стали приготавливать всякие торты, и, ну, и, в общем, многие приготовления для того, чтобы совершить пуджу. То есть они там наготовили параману, устроили огромный праздник, чтобы им Кришна Баларам, а они явили вот эту прекрасную лилу, и Кришна Баларама они спросили, мы имеем право знать, что происходит, по какой причине столько много всего здесь наготовили, в честь чего все эти приготовления. Зачем вы все это делаете? И Нанда Баба, Упананда, они сказали, о, сын, мой сын, смотри, мы готовимся к Индрапуджи. Индрапуджи? Да. А зачем вы совершаете Индрапуджу? Потому что он царь райских планет, и он нам посылает дожди, и мы зависим от выращивания различных культур, агрикультурой занимаемся, и точно так же мы поддерживаем коров, и когда достаточно дождей приходит, то есть это нам необходимо, то есть мы можем выращивать наши культуры, как, например, пшено, рис там, и так далее. Поэтому мы совершаем Индрапуджу, и тогда Бхагаван Шри Кришна сказал, сложив ладони в молитве, а кто такой Индра? Если существует личность, и он раздает плоды кармы всем, существует сверхличность, и она занимается раздачей плодов предыдущих поступков. Причем здесь Индра? И Бхагаван Шри Кришна, то есть он очень таким сладким образом стал спорить, стал приводить доводы. Все дживы, они страдают из-за результатов своих предыдущих поступков. То есть они получают плоды предыдущих поступков. Сукхам, дукхам,
с любое количество благочестия или страдания, которые вас настигают, это все контролируется вашей кармой. Некоторые преданные, они сказали Бхактивалоктирте Госвами Махарадж, вот смотрите, они там занимаются чем-то грязным таким, тогда Бхактивалоктирте Госвами Махарадж сказал, я знаю, они этим занимаются, но что я могу поделать? Он не стал предпринимать какие-то серьезные меры. То есть он сказал, что всем воздастся. Вам на Госвами Махарадж, он не был таким твердым. Кешава Махарадж был достаточно таким твердым. То есть все контролируется кармафалом, плодами кармы. То есть все, что вы делаете, вы потом получаете реакцию. Поэтому Кришна спросил, как же Индра вам может что-то дать от себя? И Кришна сказал, из Веданты какие-то... И Бхагаван Шри Кришна, он сказал, вы можете стать поклоняться Гирираджу. Вот то, что вы приготовили, то вы это можете использовать в служении Гирираджу, не в служении Индры. Что Индра может сделать? Бхагаван Шри Кришна, он сам является в форме Гирираджа. Это первый момент. И Бхагаван Шри Кришна сказал, Гирирадж Махарадж, он задерживает тучи. Он останавливает тучи. И это все благодаря Гирираджу. Это научное явление. Ученые говорят, два любых объекта, они притягивают, то есть обмен притяжением. И вот горы, они притягивают тучи. И точно так же горы обеспечивают стабильность земли. Вчера на Бенгале я сказал, что название горы — это Будда, это значит «держится за землю». Наша земля, вы это знаете очень хорошо, даже дети знают. На три четверти поверхность покрыта водой, а одна четверть — это семь континентов, а три четверти — они наполнены водой. И если вы вскипятите молока, вы увидите, ну, то есть сливки. И положение земли, оно таково. То есть, если вы пробурлите отверстие в земле, то вы потом доберетесь до воды. То есть земля — это как своего рода сливки, если я правильно поняла. И земля, она... Горы, они притягивают землю, иначе земля, она может уйти в воды океана, погрузиться. В общем, Бхагаван Шри Кришна, он дал много советов всяких разных. Смотрите, Гирирадж Махарадж, он нам столько всего дает, он притягивает облака, он дает нам фрукты, цветы, лекарства различные, травы. Он нам, на Гирирадже столько много всяких разных пещер, а у нас... Нам следует поклоняться Гирираджу. Гирирадж, он раньше был почти что до Нандаграма, но сейчас он уменьшился, стал меньше намного. Но ранее Гирирадж был намного выше и больше. Когда солнце садилось, то тень Гирираджа доходила до Бутешвар Махадев на 20 километров. Когда солнце садилось на западе, то тень Гирираджа доходила до Бутешвара. Но по проклятию Агасты Муни Гирирадж, он спускается вниз. Каждый день он опускается вниз. Поэтому гора была раньше такой, а потом она стала спускаться, тогда автоматически площадь изменилась. То есть уменьшилась длина и ширина. Раньше был, ну, то есть уходит в землю и уменьшается площадь.
И в Бхагаватам написано, что Кришна Баларам, они игрались на Гирираджи Махараджи, почти что он доходил до Нандаграма, но сейчас он меньше намного. Таким образом, по совету Кришна Баларамы, в Раджавасе решили, есть в этом правда, мы можем поклоняться Гирираджу. И они начали совершать поклонение Гирираджу. Они совершили парикрам вокруг Гирираджа Махараджа. Сегодня это тот день, когда они совершили Гирирадж парикрам. Они сначала сделали ягью, совершили арчан, предложение. И они увидели, в Раджавасе увидели его лицо, оно похоже на лицо нашего Лалы, на Кришну. Гирирадж Махарадж, он дал даршан Кришна, он явился. И Богу, что ему предложили Гирирадж Махарадж, он все это попросил, он все принял это. Тысячи приготовлений, тысячи блюд. И Гирирадж повторял, есть еще что-то? После того, как он закончил все, то есть съел, он сказал, есть еще, есть еще. И поэтому название деревни — это Анор. Когда мы делаем парикраму, совершаем парикраму, та деревня называется Анор. Анор. А еще есть у вас еще что-то? Анор. Таким образом, они увидели лицо Кришны, лицо Гирираджа, оно было подобно лицу Кришны. Это был Кришна. Таким образом, вот сегодня это день поклонения Гирираджу, когда началась пуджа Гирираджа. В общем, они совершили парикраму вокруг Гирираджа, и Индра, он так разозлился, он решил уничтожить Враджадам, насколько они все там дерзкие. Индра задумал разрушить, уничтожить весь Враджадам. Он не смог этого снести. Эти глупцы, они решили поклоняться Гирираджу. Какие-то дети там посоветовали Враджавасе. Эти дети, он имел в виду Кришну и Баларама. По наставлению этих детей они меня стали игнорировать. Таким образом, Индра Махарадж, он прилетел на своем корабле, приземлился, и то место, где он приземлился, называется Бахедж, потому что он туда прилетел с Баджри, и он был очень разъяренный. И Бахедж Гаон, Бахедж значит Баджра, что он хотел разрушить, уничтожить весь Враджадам. И он призвал эти тучи и призвал, ну то есть создал дожди очень сильные. И в Раджавасе сказали, ну мы же знали, что Индра разозлится, но по твоему совету мы стали поклоняться Гирираджу. Тогда Кришна сказал, я подниму Гирирадж, не переживайте. И все тогда в Раджавасе, они зайдут под укрытие, и ничего плохого не случится. Тогда Гирирадж Кришна, он поднял левой рукой, маленьким пальчиком, он мизинцем поднял Гирирадж. И вот сегодня Кришна защитил всех в Раджавасе. Если мы будем поклоняться Гирираджу Махараджу, Гирирадж Махарадж нас защитит, в этом нет сомнений. И возвращаясь к теме нашей, вчера я обсуждал, как Бхагаван сказал Удаве, я пребываю в сердцах каждого, я нахожусь. То есть есть чакра последняя, это отдельная чакра, основные, вот они шесть. Бхагаван сказал в Раджавасе. И сейчас Бхагаван Шри Кришна, он разговаривает с Удавой. Смотри. Если вы возьмете какую-то одежду, то одежда, она соткана из ниток, не помню, как они называются. То есть существует процесс особенный.
Точно так же так и проявляется мир, Брахмаваста, то есть он соткан, то есть напрямую или непосредственно, или косвенно. Я вам уже объяснил понятие кшетра и кшетрагья. Когда вы сажаете семя в поле, и вы его поливаете, и тогда семя, оно прорастает. И то, что вырастет из этого семени, зависит от того, какое семя вы посадили. Если вы посадили пшено, то не может вырастить барли. Ячмень. Барли — это ячмень. Бесконечное дживы, их бесконечное множество, и у них есть свои собственные самскары. И самскары нужны для того, чтобы получить кармафал. И в тонкой форме этого невозможно, поэтому они получают грубое тело. Я вам уже объяснил, что самскары, они следуют за атмой, подобно тому, как аромат следует за цветком. То есть это вот тонкое тело сопровождает атму. То есть самскары, кармафал, они следуют за дживой. И когда джива, она оставляет тело и ожидает своего следующего тела. И в зависимости от предыдущего кармафала, от плодов поступков предыдущих, джива, она начинает страдать или наслаждаться, и потом опять оставляет тело, а потом опять принимает новое тело. Таким образом, материальная жизнь, она сравнивается с большим деревом. Материальный мир, Бхагаван говорит об этом в Гите. Материальный мир — это не что иное, как дерево. Но единственная разница заключается в том, что в материальном мире мы наблюдаем, что деревья, они, как правило, их корни, они внизу находятся. Это означает, наши самскары, они там внутри, то есть мы связаны очень крепко, мы укоренены здесь, в этом мире. И в зависимости от наших самскар, от наших желаний, мы связаны очень крепко, привязаны к этому миру, связаны в нем. И все дживы обладают самскарами. То есть единственное отличие — это что в материальном мире деревья, как правило, их корни, они внизу. Но материальный мир, он сравнивается с деревом, чьи корни наверху. И это означает, что Бхагаван Шри Кришна — это изначальная причина всех миров. Вот почему это говорится в шлоке. То есть вся листва, она внизу, в этом материальном мире, а корни наверху. Вчера я вам рассказал о том, как явились веды. Бхагаван сказал, что веды могут находиться на разных стадиях, то есть на скрытой стадии. Изначальная стадия — это веды, они пребывали в пупке Бхагавана, и потом из пупка вырос цветок лотоса, на котором появился Брахма. Брахма, он обнаружил себя на этом цветке, и Брахма, у него было четыре головы, четыре лица. Первая стадия — это стадия семени. Потом пашанти, потом мадьяма, и потом вайкари. Вайкари — это значит, когда вы можете слушать веды, когда мы разговариваем. Как мы разговариваем? То есть передаем наше настроение. То есть конечная стадия вед — это форма звука. Но до этого веды, они находились в тонкой форме в пупке Бхагавана. Первая стадия — это вот скрытая стадия.
потом Пашанта, в сердце, потом в горле. Веды изначально были там, потом были в пупке, потом в сердце, потом в горле, и потом они явились в форме звука. Когда они пребывали в пупке, Пашанти, Кантам, и потом они приняли форму звука. И Брахма, он обладает четырьмя лицами, и из каждого лица явилась какая-то веда, то есть четыре веды. Сначала Рига, Сама, Яджур и Атарва веда, они, каждая веда явилась из ну, определенного лица Брахмы. И таким образом, в настоящее время у нас есть веды, и мы их получили от Брахмы. Но изначально веды, они исходят из Бхагавана Шри Кришны. И в Бхагаватам написано, в Бхагаватам Кришна сказал Удаве, что веды, они изошли из меня. Бхагаван сказал, моя внешняя энергия, шакти, она принимает форму этого материального мира. Материальный мир, он сравнивается с деревом. Я пребываю во всех дживах и во всем мире. И материальный мир — это своего рода большое дерево. И это дерево, оно содержит плоды. Пап и пунья. Пап — это результаты греховной деятельности, и пунья — это результаты благочестивой деятельности. Все дживы, которые здесь находятся, они просто обязаны вкушать эти два вида плодов. Пап и пунья. Удава, он запутался, поэтому Бхагаван, он хотел сначала доказать, что я не отличен от вед. Для начала Бхагаван, он решил убедить Удаву, что он не отличен от вед. Поэтому, если ты предашься мне, ты не совершишь апарадхи по отношению к ведам. Нет, это не так. Будь уверен в этом. Потому что веды, они указывают на меня. А в ведах вы можете найти все вот эти вот предварительные практики, там, о кармаканде все найдете, аюрведу найдете, данурведу. Все исходит из Кришны. Когда кто-то начинает изучать веды, кто-то может начать процесс кармаканды. То есть веды, они для всех, для обычных людей. У людей разные уровни, разные люди обладают разными уровнями сознания. Поэтому Кришна объясняет, что в соответствии с этим я дал многогранное знание, но веды, они ведут в конечном итоге, они приводят ко мне. То есть я рассказываю, как можно совершать всякие разные яги, чтобы получить какие-то блага. Хорошо, это все существует. В Бхагаватам написано, что веды, они существуют для того, чтобы вести людей. Например, когда маленький мальчик, ребенок, ему не нравится
принимать горькие лекарства. Тогда что делает мать? Она дает ему сладость, ладу. И она говорит, если ты примешь это лекарство горькое, то я тебе потом дам вот эту сладость. Но мальчик, он хочет только сладкое. Но мать говорит, сначала прими лекарство, а потом я тебе дам сладость. Это своего рода подкуп. Мальчик, он не хочет принимать горькое лекарство. Тем не менее, он это делает, потому что он хочет получить сладость. Он хочет получить вот этот вот... Вот это предложение. Мать, она не хочет заставлять ребенка страдать, давая ему это лекарство горькое. Но и точно так же она не хочет, чтобы он ел много сладкого, иначе там паразиты у него разведутся. Паразиты любят сладкое. И мать, ее единственное желание — это вылечить ребенка. Она не хочет, чтобы он страдал, принимая горькое лекарство. Но точно так же она не хочет ему давать сладости. Ее основная цель — это чтобы он вылечился, поправился. Точно так же написано в Бхагаватам. То есть... Веды были, вот эти вот наставления в Ведах, они даются для того, чтобы направлять дживы. В Ведах вы найдете столько много наставлений о ягьях, о всяких пожертвованиях, жертвованиях. Но в конечном итоге и Веды, они указывают на Кришну, они приводят к Кришне. Бхагаван сказал, конечная цель Вед — это я. Веды говорят о кармаканде. Дживы, они задействованы в кармаканде. У них есть материальные желания, поэтому они совершают кармаканду. И я пребываю в теле каждого как параматма. И джива не исходит из Бхагавана. Бхагаван сказал, все дживы, они исходят из меня. Бхагаван говорит правильно. Он это сам говорит. Все дживы, они исходят из меня. Все дживы исходят из меня. То есть в чем проблема? Все дживы исходят из меня. Исходят из меня не означает, что мы разбиваем Бхагавана на, ну, как бы распыляем его, и как бы мы пылинки. Потом некоторые ну, группы, они считают, у них неправильное понимание, то есть они думают, что Бхагаван, он разбит на части, вот эта маленькая частичка дживы, это частичка Бхагавана. Бхагаван, то есть он в пыль превращается. Каждая частичка с лотосный стоп Бхагавана или любая частичка из Галоки Вриндаваны, они сами по себе полны, потому что Вайкунта Джагат, Галока Вриндавана — это Пурна Джагат, это полный, они полны, это полный мир. Пурна Джагат. Нет никаких недостатков, нет никакой нехватки. Даже одна пылинка с Галоки Вриндавны или с Вайкунхи, она полна в себе. Наш Парампуджа Падкешава Госвами Махарадж, он сказал, когда я был молодым, ну, то есть ходил в школу, я однажды услышал одного великого ачарью, Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами, так я услышал, что великий ачарья, он прибыл в нашу деревню для того, чтобы говорить Харикатху. И тогда Кешава Госвами Махарадж, он решил пойти послушать его. Но это его вечный спутник. И Прабхупада начал говорить Харикатху. Там было много народа. И Кешава Махарадж, он рассказывает свой личный опыт. Он сказал, я слушал Харикатху, и я услышал такую вещь от Прабхупады. Прабхупада сказал, я могу пожертвовать всем миром для того, чтобы удовлетворить Бхагавана.
я могу пожертвовать всем миром, чтобы удовлетворить Бхагавана. И это было нечто, что поразило Кешава Госвами Махараджа. Он был молод. Но как саду может такое сказать? Он может пожертвовать всем миром, чтобы удовлетворить Бхагавана. В то время как политики, они говорят что-то обратное. Мы можем пожертвовать Рамой для нашей страны. Вы знаете, кто-то сказал, я не хочу произносить его имени, это ну, бесхарактерный какой-то человек. И по его вине вся Индия, она разрушена. Я не хочу называть его имени. Он сказал, мы можем пожертвовать Рамой для нашей страны. Мадхава Госвами Махарадж сказал, в Ассаме однажды ты говоришь таким образом, но тебе следует подумать, ну, много раз, о чем ты говоришь. Мы можем пожертвовать нашей страной для Бхагавана. Вот эта формула правильная, но ты говоришь противоположное. Сегодня эта страна под контролем Великобритании, а потом что будет? Ну, то есть все меняется. Это относительный мир. Нет в этом никакой практичности. Кешава Госвами Махарадж, в общем, задумался, как саду может такое сказать. Он может пожертвовать всем миром для Бхагавана. Как он так может сказать? И потом он стал медитировать на это. Как же это возможно? И потом он вечный спутник, и он был в таком положении, что он смог понять, что это на самом деле так и есть, потому что материальный мир это извращенное отражение духовного мира. Здесь нет никакой реальности. Но если вы найдете здесь что-то, что вам нравится, то это все равно на какое-то ограниченное количество времени. То есть это негативный мир, а духовный мир — это позитивный мир. Кешава Госвами Махарадж, он был очень образованный, то есть он так вот стал размышлять. Он подумал, этот мир, он негативный, это извращенное отражение духовного мира. Когда вы смотрите на себя в зеркало, вы видите то же самое. Вы, когда смотритесь в зеркало, вы видите самих себя, но вы не знаете, что есть своего рода... Вы смотрите и видите все, как оно есть. Но вы забываете, что есть искажения. Ваша правая рука становится левой рукой. То есть ваше изображение, оно будет, то есть если вы сделаете так, то это будет, если вы подвигаете правой рукой, то в изображении левая рука будет двигаться, но вы этого не понимаете. То есть вы видите, что отображение, отражение, оно казалось бы точно таким же, но на самом деле оно искаженное, и это отражение, оно не обладает реальностью. И Прабхупада, он много раз сказал, что этот материальный мир — это искаженное отражение духовного мира. Кешава Махарадж вспомнил об этом, и он был силен в математике, он стал размышлять. Если вы поместите ноль посередине, вы начертите точку и нарисуете там ноль. И если вы станете писать 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, существует 9 цифр. И эти 9 цифр, они, из них составлены все номера. То есть вы без этих 9 цифр вы не можете получить ни тысячи, ни миллионы, ни миллиарды. То есть если вы справа напишите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и так далее, то есть чем больше вы продвинетесь на право, тем больше будет значение этого числа. 2 больше 1, 4 больше 2, 5 больше 4. Это автоматически так происходит. Но если вы пойдете в негативном настроении, минус 1, минус 2, минус 3, минус 4, минус 5, тогда
произойдет обратное, то есть минус один, он больше минус два, это естественным образом, а минус два, он больше минус пяти. То есть если вам скажут минус 100 000, 100 тысяч — это большая цифра, но это минус 100 тысяч. И Кешава Махарадж, он по милости Прабхупады, он осознал, что в этом материальном мире все, что бы здесь, какое, ну, большое бы, каким большим, большой ценностью кто-то не что-то не обладало, кто бы ни был какой личностью великой, но это на самом деле ничто, потому что здесь все в минусе. То есть ничто не может получить как бы настоящего титула, потому что это материальный мир. И вот этот вот король, он был король Трипуры, Раджа Маникамад. Он был вайшнавом. И Прабхупада в студенческие годы он учил детей короля Трипуры. Прабхупада Вимала Прасада, его пригласили для того, чтобы он обучал детей этого короля. И у этого короля была огромная библиотека, и Прабхупада, он по этой причине туда отправился, чтобы получить возможность изучить эту библиотеку. И у меня есть старые книжки, может быть, 80-летней давности, 90-летней давности, когда... Когда первые печатные станки получились. Там какие-то титулы у кого-то. Шри-Шри-Шри-Шри-Шри, Раджа, что-то там. То есть это огромный, огромный титул. Он украшен бесконечным множеством шри. То есть мы можем предложить такой титул Рупа и Санатани, потому что на самом деле они украшены бесконечным числом шри. Шри означает сандария. Что означает шри? Буквальное значение — красивый, кто хорошо выглядит, но шри значит — это ваше имя, слава, ваше положение. Это... И наша Гуру Варга, они, их сварупа, она на Горлока Вриндаване. Если вы напишете, что Прабхупада, он украшен бесконечным множеством шри, ананта шри, то это правильно, потому что это они настоящие вайшнавы. И, в общем, Кешава Махарадж, таким образом, ну, это Бабаджи, я так понимаю, он объяснял, что могут здесь люди обладать огромными титулами, но это ничего не значит. И то есть в материальном мире чем больше номер, ну, типа, тем больше цифра, тем меньше у него ценности, у нее ценности. И точно так же Бхагаван объясняет этот материальный мир, он не совсем фальшив, то есть он существует, но он нестабильный. И гьяни, они думают, что это сон, но понятие майявади у них совсем неправильное. То есть они говорят, что все иллюзия. Махапрабху объясняет, что есть в этом мире какой-то, ну, для чего-то он существует, этот мир. То есть мы здесь можем стать, практиковать бхакти. Этот мир, он материальный, он нестабильный, он... То есть сказать, что он не существует, это неправильно. И материальный мир — это искаженное отражение духовного мира. И в материальном мире все обусловленные души, они помещены в тюрьму Махамайи, и они получают наказание. Вайшнавы, они не получают никаких наказаний. Те, кто обусловленные души, они страдают здесь. Майя Деви им, их наказывает, как в тюрьме. В материальных тюрьмах люди, они их наказывают, но их не исправляют, потому что наказывают их тела и их умы.
в материальных тюрьмах наказывают заключенных, то есть наказывают их тела и их умы, но атма — это нечто другое. Самскары, они имеют отношение, то есть они покрывают душу. То есть вас могут побить в тюрьме, вас могут там заставить страдать, но вас не исправят, не поменяют ваши самскары. И в Бхагаватам много случаев описывается, когда кто-то, посмотрев на вайшнавов, на их поведение чистое, то есть обусловленные души, они меняют свои жизни. Исправление в тюрьмах пытаются исправить, наказывая тело и ум. Но вайшнавы, они подвергают, ну, то есть лечению, процедурам, они подвергают атму, лечебным процедурам. Кто может наказывать? Кто имеет право наказать? В нашем сообществе существует полиция там, и так далее, суды. Но по шастрам кто может наказать? Кто может наказать? Тот, кто не может быть наказан. То есть тот может наказать, кто вне наказаний. Вы не понимаете. Только тот может наказать, кто сам не подвергается никаким наказаниям. Не то, что я занял какое-то положение, я считаю, что я могу всех наказывать, а меня никто не может наказать, потому что я в этом положении, но я могу совершать греховные поступки. То есть в настоящее время те, кто пишут законы, они их нарушают. И Иисус Христос, Он сказал то же самое. Я когда был маленьким, я прочитал Библию, и там была какая-то женщина, ну, которая совершила какой-то поступок плохой, и все стали ее избивать, и там камни в нее бросать. И Иисус, Он подошел и сказал: «Почему вы ее избиваете? Остановитесь». И она совершила какую-то ошибку, она сделала что-то грязное. И тогда Иисус Христос сказал: «Хорошо, вы можете ее попить. Кто среди вас может, ну, бросить в нее камень? Среди вас кто может избить?» То есть, если вы сами свободны от греха, вы полностью чисты, тогда у вас есть право ее избивать, а иначе у вас нет никакого права ее бить, избивать. То есть тот, кто свободен от греха, сделай первый шаг и брось первый камень. И Бхагаван сказал, что веды, они изначально они рассказывают о кармаканде. Это для людей, которые в неведении, чтобы их как-то направить. И Бхагаван сказал, что я сам являю тот материальный мир. И дживы, они тоже исходят из меня. И вот эта шлока, это я вам как бы сделал это долгое объяснение, чтобы прояснить этот момент. Мамаи Вамса — это не частичка напрямую из тела Бхагавана. Мы знаем, шастры говорят, что дживы — они из татаста шакти. Дживы — это Бхагаван обладает вот этими основными тремя шактями. То есть у Бхагавана бесконечное количество шакти, но в основном их можно разделить на три категории — чит-шакти, джива-шакти и майя-шакти. Чит-шакти, она являет все апракрита-миры, духовный мир. То есть она поддерживает все духовное. Это все благодаря, это устроено благодаря чит-шакти. Джива-шакти — это татаста-шакти, это дживы. И если бы не было татаста шакти, постарайтесь понять, что я имею в виду. Если бы Бхагаван захотел забрать все дживы из этого мира, татаста шакти, она безграничная. И существует бесконечное множество дживов.
Если было бы возможным сосчитать все частички пыли в этом мире, это невозможно. Но если бы, если стало бы это возможным, то вы все равно не сможете никогда сосчитать дживатмы. Постарайтесь понять, если бы все дживы, ну, деревья, амебы, если бы Бхагаван захотел бы их сейчас всех забрать из этого мира, попытайтесь представить это на долю секунду. Просто представьте, если Бхагаван захотел бы забрать всех, все дживы, ну, как бы в один момент из этого мира, то, что бы осталось бы, что, какой бы остаток осталось? Майя. Осталась бы только материя. Вирус, коронавирус — это тоже дживы. Амебы — это все дживы. Если Бхагаван бы все забрал, то игра бы закончилась. Сейчас здесь только много игр совершается. Это своего рода игры. Вы играете роль мужа чего-то. Ну, все спектакль, все представление. Но бы сразу же закончилось бы это представление. Если Бхагаван забрал бы отсюда все дживы, осталась бы одна материя, и закончилось бы тогда все представление. Что я вам хочу сказать? Дживатмы, они находятся в материальном мире. И Пракрити, она соединяется с дживатмами, то есть это совместное их предприятие. То есть если бы не было Пракрити, у вас бы, вы бы не смогли получить это тело. Это тело вы взяли в долг, вы взяли в кредит. Прям как вы берете кредит в банке, и вам нужно это отдать. Таким образом, все, что у вас есть, ваши квартиры, тела, дети, когда спектакль закончится, вам придется все отдать. Поймите, попробуйте представить это, что Бхагаван заберет все дживы, и тогда драма, спектакль закончится, все войны, все страны, все закончится, все будет, все успокоится и станет, придет все в стагнацию. Поймите, как, какие техники использует Бхагаван. Дживатма, в зависимости от плодов кармы, она принимает рождение в Бразилии, в России там, и так далее. Все относительно. Не пытайтесь отождествлять себя с вот этими всеми временными понятиями. Я жена, я мужчина. Оставьте все это. Вам только нужно любить Бхагавана. Все остальное, оно не обладает реальностью. Все дживы, они татаста шакти. Они исходят из меня. И в соответствии с Веданта Шутры, шакти, шакти, матор, обед. Шакти не отличен от шактимана. То есть шакти, она не отлична от того, кто ей обладает. Поэтому в соответствии с этой ачинтья-бедабед-татвой мы понимаем, что джива не отлична от Бхагавана. Но она не Бхагаван. Шактиман — это Бхагаван, а шакти — это его энергия. И они не отличны друг от друга. То есть в соответствии с Ведантой мы знаем, что все дживы, они действительно исходят из Кришны. Но будьте уверены, татаста шакти, ее положение татаста шакти, вы должны помнить об этом, не забывайте. Положение татаста шакти не внутри Бхагавана, то есть не забывайте, татаста шакти напрямую не в Бхагаване. Если бы она была внутри Бхагавана, тогда татаста шакти была бы внутренней энергией, чит шакти, но это невозможно. Майя шакти, она бахиранга майя шакти, она вне Бхагавана. Бахиранга, внешняя энергия Бхагавана, она вне Бхагавана. Но тем не менее Бхагаван обладает такой техникой, что ну, одновременно есть различия и неразличия. То есть этим
этим интеллектом нам не осознать эти вещи. Несмотря на то, что Татаста Шакти, она вне Бхагавана, и Бхагиранга, она внешняя энергия, они вне Бхагавана, тем не менее, существует вот это вот одновременное различие и неотличие от Бхагавана. Ачинтья-бхеда-бхеда-таттва. Единство и различие. Бхагаван говорит, что я это джагат, то есть весь джагат это я, это Брахма. Я вам привел пример, если вы поместите соль в воду и размешаете ее, то вы не найдете больше соли. То есть соль, она растворяется в воде. Точно так же, если у вас есть бхакти, если вы спросите у Шалаграма, у Гирираджа что-то, то они сразу же явятся перед вами. Но если у вас нет бхакти, то такого, этого не произойдет. Неодушевленный объект, он не может обмениваться с вами своими идеями и мыслями. То есть внешне кажется какой-то объект, он неодушевленный, но мы знаем, что Махапрабху, когда он трогал Гирирадж, Гирирадж, он расплавлялся, и когда он трогал стены каменные, они тоже расплавлялись. Кришна, когда играл на флейте, тоже камни плавились. Как это возможно? И Харидас Такур, он открыл это таинство, когда он обсуждал с Махапрабху Харинам Тату. Махапрабху задавал вопросы, а Харидас Такур отвечал. Таким образом, Махапрабху, он хотел открыть все вот эти таинства. Махапрабху задавал вопросы, а Харидас Такур давал ему превосходные ответы. Таким образом, вы можете найти это обсуждение. Кришна говорит, что все это он. То есть он материальный мир, это Брахма, дживы исходят из него. И материальный мир подобен дереву с плодами, плодами греховных поступков и благочестивых поступков. Но сам Кришна, он не заинтересован в этих поступках и в их результатах. То есть кто-то может сказать, я могу совершать благочестивые поступки, но Кришна говорит, я не заинтересован в этом. Кто тебе сказал совершать какие-то поступки? Я тебе никогда этого не говорил. Бхагаван говорит в Гите. Я никогда никому не говорил чем-то там заниматься, но люди сами приняли такое решение. Кришна сказал, Бхагаван сказал, я не имею отношения к кармафалу. То есть все, чем занимаются дживы, они получат плоды. Я никогда никому не сказал ни грешить, ни совершать благочестивые поступки, потому что оба вида этих поступок, они вас заточат в тюрьму. И Наротам Такур он написал в киртане. Не говорите ничего о благочестивых поступках. Это тоже своего рода узы. Вы не сможете освободиться из этого круга. Бхагаван Шри Кришна говорит, что тем, чем занимаются дживы, они получат кармафал. Целую вечность они скитаются по этим мирам, они занимаются всякой деятельностью. Что мне поделать с этим? Этот материальный мир, он сравнивается с деревом. И на дереве доступны два вида плодов. Плоды греховной деятельности и плоды благочестивой деятельности. Папа, пуня. И дживы обладают бесконечным множеством анябилаша, материальных желаний. И вот этот вот анябилаш — это корни дерева. Больше у вас желания, я могу сделать это, я могу получить это. Это все желания, которые вас закореняют в этом мире.
То есть ваши корни будут врастаться в землю все крепче и крепче, и вы не сможете даже двинуться. Это настолько крепкое заточение. Чем больше вы планируете, я могу сделать это, я могу сделать то, вас Аня Билаш, он вас укореняет в этом материальном мире настолько крепко. Дерево баньяна или любое другое дерево большое, которое, возможно, которому уже тысячи лет, или, то есть вы можете это дерево с корнем вырвать, это очень сложно, вы даже не увидите, где, докуда корни доходят. Корни настолько проросли сильно, что вы даже не сможете вырвать это дерево с корнем. То есть те, кто поистине разумные, они ведут жизнь таким практичным образом. То есть они не вовлекаются ни в какие сложности, воспевают Харинама Санкиртану, зарабатывают деньги, необходимые для того, чтобы поддерживать свое существование. То есть Бхактивинода Тхакур пишет столько много вещей, но вы не читаете Арта Панчак. Столько много статей Бхактивинода Тхакур написал об этом. Но никто не читает. Бхактивинода Тхакур объясняет, как дживы могут зарабатывать деньги легально, как они могут использовать деньги в служении Кришны. Не так, что я зарабатываю огромное количество денег, там жертвую их и там могу делать, что хочу. Не-не, это деньги опасные. Бхагаван такие деньги не примет. И Бхагаван сказал, чем больше желания будет у дживы, чем больше они обилаются, тем больше джива она себя заточит в узы майи. Ну, нам нужно слушать харикатху, совершать киртаны, вести жизнь таким простым образом, чтобы постепенно ослабить вот этот вот связь, вот эти вот узы. То есть, чтобы, ну, все как бы цепи ослабели, и чтобы потом просто небольшой толчок нас освободит в конечном итоге. То есть, и по милости Гуру Вайшнав, он может нас как бы подтолкнуть, и тогда мы освободимся, полностью освободимся и попадем к Бхагавану. То есть расслабить нужно оковы материального мира. И в материальном мире господствуют три гуны саттва, раджа, тама. Это как ветки большие основные. Мы видим дерево, у него есть ствол основной, после чего ствол он большой, после чего вы можете найти большие ответвления, 4 или 5. Такие тоже очень большие. И потом маленькие там всякие разные ветки. То есть дерево так устроено. То есть толстый, есть, ну, ствол, и потом толстые части дерева, и потом различные ветви. И Бхагаван объясняет. Вот эти вот саттва, раджа, тама, они сравниваются с кандами вот этими. Если я правильно поняла, с толстыми частями дерева. И потом сканда — это плечи. Это вот элементы материальные. А ствол дерева саттва, таджа, рама, потом плечи — это элементы материального, материальные элементы. И шабда спарша рупа раса ганда, это, то есть вы вкладываете свою энергию, чтобы насладиться, чтобы получить какой-то результат. То есть вы работаете и хотите получить денег, и эти деньги вы тратите на рынке и наслаждаетесь, услаждаете ваши органы чувств. То есть это разные виды, как насладить чувства, как наслаждаться 5 элементами природы. И вот эти вот 5 — это шабда спарша рупа раса ганда. Ну, это слово, прикосновение, форма, ну, вот, вкус.
и звук. Это пять вещей, за которыми бегает весь мир. То есть все наслаждение, оно построено на спарше, на шабде спарше Рупа Раса Ганди. То есть это объекты вашего наслаждения, они делятся на вот эти пять частей. Любой вид наслаждения, я не имею в виду сейчас что-то в особенности, то есть любой вид наслаждения, о котором бы вы не подумали спокойным, то есть они связаны, то есть все наслаждения, они связаны с вот этими пятью шабда спарша рупа раса ганда. И из-за этого, за это мы жертвуем своей жизни. Шабда. Кто-то жертвует свою жизнь за шабду, кто-то за спаршу. Спарша — это прикосновение. Рупа, красивое что-то. Что-то красивое, кто-то красивый, или природа какая-то красивая, вы хотите на это все посмотреть, это вам доставляет удовольствие. Раса, вкус. Без расы нет никакой стабильности. Никакая джива, она не живет без расы. Даже жук-паук или ящерица, хамелеон, тигр, комар, то есть все они наслаждаются расой. Все дживатмы, они наслаждаются какой-то расой. Комар, он пьет кровь. Свиньи и кабаны, они могут есть испражнения, и они наслаждаются очень сильно. И какой-то человек в Дубае, может быть, ему доставляет удовольствие вино, и он может потратить 20 миллионов рупий. Что он ест, я не знаю, может быть, бриллианты. 20 миллионов рупий кто-то может потратить за ночь. Один большой шейх или кто-то там еще. Он умудряется потратить столько много денег за ночь. И что они там делают? Если вы посчитаете, то все сводится все равно с вот этими пятью шабда спарша рупа раса ганда. Может быть, с двумя с чем-то, может быть, с тремя с чем-то, но это не выходит за пределы шабда спарша рупа раса ганды. Любой вид наслаждения, он связан с этими пятью элементами. И это те элементы, за которые мы жертвуем своими жизнями. Три друга. Случилась такая история. Они поссорились между собой. Они все хотели жениться на одной девушке. Они были хорошими друзьями. Они все хотели жениться на одной девушке. И что случилось в конечном итоге? Один из друзей, он убил, зарезал другого друга, одного из них. В общем, одного посадили, а другой умер, и один остался. И это все майя, это все иллюзия. Как все майя Дэви устраивает. Эти спектакли. Таким образом мы проживаем наши жизни. И завтра я вам расскажу об оставшейся части, закончу эту главу завтра. Сегодня это невозможно. Твам бхакти йога. Твам бхакти йога. Парибавита хрит сароджа. Твам бхакти йога парибавита хит сароджа сасаси шутекшита патанунаната пунсам джат джат дхията ургая вибхавати тат тат бапу пранаяси садану грухаю ванча калпатру срипасам патитанан паванепю Эти темы, они очень сложные, но вы понимаете? Если вы не понимаете, тогда я никчемен.